Заходи, мой лесок, на тетрадную эту страницу, чтобы каждая веточка стала моей строкой. Я не знаю, откуда идут к тебе силы такие, врачевать, пеленать беззащитную душу мою. Все травинки твои, все деревья твои неродные. Подхожу я к стволу, и стою, и стою, и стою. Я какому-то странному, темному, древнему голосу немлю. Где-то люди живут, суетятся, голдят, гомонят. Мне ногами врасти в эту желтую скудную землю, чтоб могла я шуметь, как твои здесь деревья шумят. Мой лохматый дружок, мой березовый белый дружочек, мой единственный друг, исповедник, родная душа. Я возьму у тебя пару тонких березовых строчек, положу их в тетрадь, чтоб дышать.